Так, всем привет, ребята. Сегодня у нас опять 07, ВАЗ-2107. Гремит в районе цепи, в нижней части, где-то в середине, где поросенок находится. В этой части сильный грохот стоит. Сейчас будем разбирать, смотреть, что там случилось. Значит, семерка с нивовским мотором, 1.7 инжектор. В общем, поехали. Вот видите, какие борозда какая сильная. Но это уже надо под замену. Но за нее шуметь не будет. Еще подозрение на вот эту шестерню. Этот поросенок приводит масляный насос вращения. Но от него вот вращали вперед-назад, стук был. Вот видите, вот в одном месте берет, дальше нету опять. Вот видите. И тут же с другой стороны, видите. И там втулка стоит медная, еще надо его как-то выбить, запрессовать новый. Ну так дефекта явных нигде не видно. Сейчас, вверх вниз сделаю. Да, болтается. На заднем. Он не должен так вообще болтаться. На заднем, да? Вот так. Да. Хвост. Так, проблему нашли. Единственное, что вот поросенок, он гладкий везде хорошо, никаких этих нету. Единственное, когда вот засовываем и вот так беремся, вот на хвосте вот люфт есть маленький, стучит, тах-тах-тах-тах-тах. Скорее всего, вот этот звук из-за него есть. Придется втулку перепрессовывать и райберовать. Так, ребята, ну, батарейка села на камере. Не смогли снять процесс. Там втулки забивать поросенка там. Ну, в общем, втулки забиваются. Потом вот райбером проходим аккуратно, не спеша. Прошли райбером. Стружка остается. Значит, масляный насос снятый.
снизу, где подача масла идет, в этот канал воздухом дуете, и где наружнее, а где кольцо? Значит, где передний вкладыш стоит, масляный канал, вот отверстие, туда забивается стружка, чтобы стружка не осталась там. Масляный насос снимается, оттуда воздухом чуть-чуть поддавливаете, масло отсюда фонтаном вытекает и стружку всю вымывает оттуда. То есть после того, как райбернули, чтобы стружки не было. Ну а со стенок вымываете и выдуваете все. И все собираете обратно. То есть устанавливается поросенок. Поросенок должен вращаться в натяжку. Натяжку должен вращаться. И чтобы люфтов не было. Вот поросенок стоит. Ну, ставите шайбу, звездочку прикручиваете. Ну, разницы нету, звезда в каком положении становится. Значит, нижняя звездочка. Вот шпонка. Шпонка должна вот сюда смотреть. Это мертвая точка считается. Значит, установили. Вверху на звездочке. Вот посвети на верхнюю шестерню. На верхней шестерне, вот видите, вот она. Вот эта точка должна смотреть вот сюда. Это наверху мертвая точка. Устанавливается цепь. В этом положении вот эта сторона цепи, вот эта сторона цепи должна быть как струна натянута. Вот тогда считается все четко стоит. Ну, может быть, вот тут метка на миллиметра 2 сместится. Такие погрешности есть. И все, собираете все обратно. Поддон устанавливаем, когда прокладку, чтобы удобно было. Вот где отверстие, ниточками привязываем, чтобы она стояла на поддоне. Так удобнее устанавливать поддон. А то так, когда потом заводить его каждую отверстие, так неудобно. Вот, Фред, масляный насос, может, кинешь?
давай запускай. Ну, в общем, ребята, работа выполнена. Заменены были башмак, натяжитель, цепь, успокоитель, поросенка, втулки поменяли, шестерня масляного насоса, втулка масляного насоса, ну, шестерня, втулка тоже заменили. Ну, грохота нету. Ну, люфт был, я вам до этого показывал. На поросенке, на заднем хвостовике люфт был. Бегал и стук произошел. Именно на оборотах, в натяжку стука не было. Вот отпускаете на холостые, так грохот такой, как будто вот, ну, как железо, металл об металл быстро так бьется. Все, прогреваем машину, проверяем все уровни и отдаем хозяину. Всем пока, всем удачи.